В данный момент к нам обратилась некая сила гражданская, интересы которой мы разделяем. В данный момент к власти рвутся те, кто там уже был, кто ничего не доказал, не показал, и при этом хочет сохранить свой бизнес. Так вот этот бизнес в том числе и игральный. И в данный момент есть активисты, которые собрались, собираются в данный момент. Накрыть одно из самых одно из самых больших подпольных казино в городе Киев. Мы знаем, что эту акцию поддерживают Нарнии. Вроде бы обещал правый сектор. Вот, но всем миром потихонечку очистим наш город от нечисти. Итак, это скажем так самый центр города Киева. Переулок. Рыбальский? А вот смотри, вот мы как раз вот мы как раз вовремя и попали. Ну, давай. Добрый день, ребята! Вот. И в данный момент, собственно, и происходит это действие. Ребята вооружены, я вижу, ломами и прочей техникой, которая должна помочь им зайти. Это достаточно охраняемое здание. Мы снимаем для того, чтобы не было никаких спекуляций на тему того, что это грабители, не грабители. Нет, это вот. не грабители. Мы, мы хотим видеть, что происходит. Откройте дверь на ее вылупы. Давай, пилян. Мы поражаемся этой оперативности, с которой работают ребята. И по сути пока все происходит, как бы тут нет никакого грабежа. Они намерены сложить эти автоматы и передать их правоохранителям. По сути, таким, наверное, и должен быть гражданский рух Украины. И наша основная задача – к власти не пустить вот тех политических импотентов, которые уже показали, на что они способны и ничего не решали в стране. Сейчас это их подпитка. Благодаря вот такому вот бизнесу они хотят пролезть в власти. мы их остановим. Заходите. А давайте сюда следственную группу, это? Да, город. Тут по вашему. Хорошо, хорошо, что хорошо что сейчас такое. Давай, сейчас. 102. 102. 102, набирали? Да вот же, приехали. вот, вот, Я, вот, я, вот, я, вот, я вот, же вот. звонил. А, да, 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 Хорошо, да, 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 да так заходите, не стесняйтесь, смотрите, чтобы же чтобы правопорядок не нарушался, чтобы потом никого Бой, мужики, не не ударяйте уже лицо в ряд. Зайдите, покажите, что у вас Это тревожная кнопка или на вызов? Вызов. Ну, зазвичай, як по инструкции. Вы же маєте зайти, а, одразу там зупинити все. и ні, він має він приїжджає, дивляється в кнопку, докладає і визиває опергрупу. Да, группе, да тут все нормально. Добро. А -а -а. Давай, да. ней, а Скажите, вы знали, что здесь игровые автоматы? Mm. Давайте пойдем посмотрим. Давайте, да, Говорят, именно этот бизнес подпитывает вот тех политических импотентов, которые сейчас рвутся к власти, которые уже показали все на что они способны. Как вы считаете, правильно парни делают? Ваше мнение? У мене судова інстанція. Що То все тобі, все вам кажете, це нормально. Ні, це не нормально. Хлопці, кажуть, що це кришові, там, на найвищому рівні. Вам в в в бути вказівки... Ну але ж, розумієте, країна починається от саме з таких, як ви, як ми. Якщо ми будемо принциповими і... А ви якась дійсна організація? Громадський рух старший. У нас те старших, у нас все однаково. Тут ряд, ряд, ряд. А це по сванію міліції старшого лесеї. Я не в этом смысле, я имею в виду, хто А ви втої смысле? Ну, смотри, не блок. Це, хлопці наші, та вони, думаю, будуть вони будуть контролювати повний процес, щоб все було Якщо з операцією яка громадська віза пока на себе не берёт, якщо громадських активістів оташення з них, ми хочемо, щоб ви навели порядок. Тому що ми приходимо, yeah. закриваємо. Вони, По э, суті, ми ваші помогли. Загад закривається та заведено. Ми хочемо, щоб ви проконтролювали, проконтролювали щоб все, все поїхало для для на трудно. Ось для кого? Міліцію. По сути, мы здесь находимся уже более часа, наблюдаем интересную картину. Есть сотрудники патрульно-постовой службы, есть сотрудники УБОПа, которые просто знакомые своих знакомых обзвонили, но нет следственной оперативной группы, которая должна это все фиксировать. Вот, ну, такое впечатление, что они не хотят ехать намеренно. Вариант какой, если они не приезжают еще там в ближайшие 20 минут... Ребята имеют склад, все это собирается, вывозится и э, ну, фиксируется количество, и потом просто уже как бы в законном порядке это будет передаваться и так далее. О, есть. Добрый день. Мы уже думали, вы не приедете. Скажите, вы не знали, что у вас тут, э, вот такой вот игровой центр? Не знали, да? Как вы считаете, какой шанс? что эти автоматы вновь всплывут в другое место. Так, кто, кто главный? Декларация группа. Добрый день. Мы хотим... Що, так, все що все витінити промишним буде не Ні, ми нічого не будемо покидати. Ми, ми одні одному, одному заважати не будемо. Ви робіть вашу роботу, ми будемо контролювати, як ви робите. Так, ми ми, все, давайте, давайте, вашу ми в... половина вийде. Так, ну, ми просимо, давайте, починайте робити, описувати, є летитирований склад, офіційний, не ваш, наш. Ребят, просто да, якщо якщо б у нас не було опыту, коли вони потом возвращаються, ну і ванна. Так. Давайте там живим красиво все. От по закінченню можете з нами зв'язатися, ми підїдемо, можемо взяти у вас коментарем оставляємо того журналіста. все, ви маєте

Масло, все напрасно, я буду войну, я один Итак, у нас есть следующая точка, это подол, э, также засекреченное казино под видом продуктового магазина. Его в упор не замечает милиция, обходит стороной прокуратура. И, естественно, оно подпитывает вот ту самую власть, которую мы свергли. Все, против чего мы боролись, на данный момент, вот воплощают в себе эти казино, они подпитывают тот же режим, который опять рвется к власти. Мы, если мы не можем остановить, если мы понимаем, что у нас нет сил э, сражаться там в каких-то рекламных акциях и так далее, мы переходим к акциям прямого действия. У нас много, разные гражданские организации, громадский рух Украины. Мы с журналистами, мы с народом, и поэтому мы обречены на успех, потому что добро всегда побеждает. Мы нашли друг друга, ведь ты слышишь это, даже если мы будем под запретом, мы не откажем в помощи, мы будем рядом, это война, и нам нужны отряды. Слава Украине, пацаны! Героям слава! желаем. Раз. Молодцы, что сделали. Бережи Ой, вас, молодцы. Господь. Да. Вот. Бережи давай. вас, Господь. Моего давай, сына давай. ноутбуки забирали. Постуку вот так запускали. Я очень и очень их просила. Каждый день все знают. Я труженица, Я сутками на работе. Они у меня забирали. Три ноутбука сын тут проиграл. Телефоны забирали. В залог ложит телефон. А как вас зовут? Анастасия, Анастасия, Анастасия Васильевна, да. Олег, очень приятно. Олежка. Низкий вам поклон. Не Вашими знали. молитвами мы будем а это делать. Я вас прошу, а не спасибо. пускайте а этих а пидермонов сюда а больше. Здравствуйте. Милиция Петлова, Анастасия. Васильевич. Ража, Куда заходите? Что там? Посмотрите. Зайдите, подавите. В районе Роботи. А в нас у нас стаж. Не буває Це Просто організація. Ну, то, мабуть, лотерей. Да, Денис Вікторович. – Ви тут день. працюєте? – Я перший день прийшов. – Прийшли на роботу, А зарплату платили тут? Перший день вот только прийшов. – Не платили грошей. Ні. Да. – Люди ходять, сотнями грошей, і ніхто не знає, конечно. І <серказ> всі мовчать. Да. Да. Ми зараз хочемо, щоб ви це все, зробили, описали. Не ну, понятно. Що ми все Просто розумієш, Мидош, це все підпитка тих, хто зараз рвется к власти. Да, миш... Кого вроде бы скинули. Мишки, мишки, мишки. Ну, я же говорю, мы можем вместе делать Мей совместное мишки. дело и это будет уже. По плану есть еще несколько точек, но э, ребята вынуждены вернуться на самый первый объект, вот тот самый объект на Печерске. По той причине, что туда приехали сотрудники УБЭП, которые говорят, что здесь казино нет и на самом-то деле это какие-то хулиганские выходки и так далее. Поэтому мы не ленимся, мы вернемся и поможем им узреть правду. Мы покажем им, где на самом-то деле, вот, как говорится, правда. Ну вот мы и подъезжаем.

это вторая дымка. Снова здравствуйте. Добрый день. ви Все показуватись по телевізору, хлопці. Ви що думаєте, що шуткують з вами? Що ви команди? А як ви? А як ви не скажете, як ви працюєте? Ви працюєте як? По командам? Ви описали вчора це при тим, як ви не стривали. Ти мій тільки що сказав, що я... Я казав? Так. Що я сказав? Що по команді я сказав? Давайте, пишіть, я вас прошу. Ви Бо Ми зараз все загрузимо і повеземо. Місяць з людьми.

Моя земля, мои правила, моя земля, мои правила, моя земля, мои правила. Я не уйду никуда. Я не сдам позиции. За большие города и за провинцию. В глазах твоих я увидел силу лютую. Все равно биться, Все равно, абсолютно. Здесь э, на оболоне мы видим мы державного лотерея. Пойдемте за джекпотом, господа. Открыто? Да. Они, Они работают? работают? Открывай свои, оу! Как не ломали двери? Открывай там. О, а тут режем, пацаны, а тут режем. Заходим, режем. На, дядя, на. Надо найти, О, давай, давай. На вызов вызвали? Ну, в казино подпольное, под прикрытием Державного ВТР. А, то есть вы хотите попасть внутрь, правильно? Мы хотим остановить, вызываем милицию, фиксируем нарушение, да, сдаем автомат. Они знали о том, что здесь э, столы покерные и полным ходом работают в казино? Нет. Для вас удивление? тогда фиксируйте. Да, сейчас, а этим ребятам, можно сказать спасибо. Нормально. Вы работаете, я, ну Ты рад, да? что мы эту тему делаем? Желательно, что правильная тема. Расскажите, я, ну вот я, вы, вы работаете в казино, которое по сути нелегально. Или вы по-прежнему считаете, что это была державная латория? Нет. То есть казино все-таки, да? Как вам сказать? У меня тоже семья дети, которые... Ну вот, сотрудники милиции обратили внимание на сотрудника казино, который признает, что он работал в казино. То есть по логике вещей они должны задержать его и допросить. Так возможно и выйдут на тех, кто это все содержал. Вы знаете, кто стоит за этим всем? Мы официально трудоустроены Нет, не официально. Пройдемся к автомобилю, дадите по данному поводу по объяснение. Нам вас искренне жали, мы понимаем, что вы лишь винтик в этой системе. Но будет шанс, что мы выйдем на тех, кто это все дело крышует. Семеренко 9, еще одно казино, уже четвертое в городе, которое мы закроем. Закроем во имя Украины, во имя жителей и граждан этой страны, потому что туда приходят именно те люди, которые не богаты. И это болезнь, это болезнь как наркозависимость, как алкоголизм и власть, и наше государство, они э, знают, что это приняли закон, что это незаконно, что нужно закрыть в городе казино, но тем не менее ничего не делается, потому что крышуется... Потому что назвали державная лотерея. Да, хитрое название, державная лотерея. Это то же есть законотворцы, вот смотри, их свергнули режим Януковича. Да? Режим Януковича ушел, но законы, которые они принимали, остались. Остались люди. Более того, эти люди сейчас рвутся в новый парламент и питаются как раз за счет вот таких вот заведений. Поэтому мы должны обрубить им этот трос. Мы должны показать, что на самом-то деле мы уже не такие как бы и глупые. Мы проснулись. Именно действия, именно войны здесь, в Киеве, но войны не с людьми, а войны с системой. И мы ее победим, потому что мы, жители Украины, как сказал Жан, мы уже проснулись. И завтрашний день зависит от каждого из нас. И пускай каждый из себя начнет и что-то сделает во имя этой страны.

Выси, выси, выси. Сейчас стоим, пацаны. Стой. Открывай дверь. Блядь. Давай открывай. Давай выходим. Давай открывай Двери. Вот это и есть громадянский рух Украины. И вот эти молодые пацаны его исполняют и показывают, как должна работать милиция, что должно происходить в Украине. Вот подпольное казино, откуда питаются, откуда кормятся прокуроры, начальники УВД районов э, города Киева. Неужели никто не видит, неужели никто не знает, что происходит? Вот оно сегодня. Почему мы здесь? Почему э, нет милиции? Мы звоним в милицию, ждем 40 минут приезда э, милиции, которая должна все это видеть и регистрировать. Да, тут, <соцентричь> тут не только я, кто только отходит я просто Никто не выиграет. Сижу. Нет, так это же понятно. Да, ты понимаешь, ну что это, ну ё. Вот вам обнаружили. В, в вашем районе. Наконец-то мы ее поборем. Были уже случаи, когда вывозили, а потом не в других местах, поэтому Ой. нашли Просто спа... дали вызов, что тут женщину побили. Никого да, не побили. Изнасиловали еще. Кого представить? Побили Дежурному. Съели. Пять, гражданских организаций. Здравствуйте. Здравствуйте. комитет Майдана. Нашли в вашем районе процветают точку, зеркало. где процветают коррупции и на крышуются прокурорами, там, всеми, кто там, крыша, мыши. Все пускай сюда приезжают. Вы согласны? Это, это, это зло? У нас просто объект под охраной, то, что что там... Ладно, понятно. Да. Ну, ребята, знаете, что, знаете, что вас поставили охранять Ну, вы же знаете, что Я там... Ребята, да. ну, скорее всего, вы это знаете, правильно? Все. Мы люди маленькие. Не, Наше говорю, дело работает. Нам, да нам, нам просто важно, что нам просто важно, смотрите, с влациями, смотрите, телефонами, вы люди, ребята, нам просто важно, что вы стали на нашу сторону по той причине, что да, мы делаем да, хорошее если, для если вас все и для нас. Это согласно и в рамках закона. А как оно может быть в рамках закона, если это его закон. не хотят замечать? Если ваши действия, то, что не замечают наши власти, это нас как бы, ну, это же, это, это же. Вот только так они могут это замечать. Я могу отвечать за себя, правильно? Так же как и вы. Твоя работа, мы это выезжаем ну, за повернусь. Повернусь. Наши, мы дело, В течение получаса полу будет В оперативная группа. В случае, ребята, принимайте О, объект да, под охрану, описывайте все имущество и поехали. Да, поехали дальше, у нас впереди еще много таких точек. На сегодня последняя точка, пятая за день. Такого еще не было в истории Украины, да и, наверное, стран постсоветского пространства, когда за один день инициативная группа гражданских активистов решает такую вот проблему, с которой никак не могли побороться. Ни милиция, ни прокуратура, ни все остальные органы, которые мы содержим за наши с вами налоги. Вот смотрите, эти прекрасные ребята уже приступили к делу. Уже слышны трески. И все начинается. Жирное заведение, два этажа. На данный момент реально видно 6 игральных столов, 5. Еще энное количество игральных автоматов. Нормально платят? А? Плохо, да? Негодяя. Другую работу посмотрите. Это плохая работа нестабильно. Нестабильно, вы согласны с тем, что неправильно вот игровые автоматы? Живые автоматы, да. Налоговая. Ха! Смотри. Они уже знают, кто из налоговых, кто где. Даже висят. Спасибо, что не ломай. Не ломай. Не ломай. аккуратно стулом. А давай, давай. Не, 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 не надо, не надо. А все, ну вот. давай. Тетя, выходите, сам. берите, берите, берите все, берите все, все свое, берите все свое, выходите вы на, на улицу на лавочку. Тебя хочется покрасить, но вот ты просто не знал, что? что здесь происходит. Вы не знали, скажите. А вы... Я на первую неделю, как только исполняю свои обязанность. Вот, так мы вам помогли? Спасибо, помогли. Спасибо надо говорить. Да. Настоящий Спасибо, мужчина. Мы все на одной стороне, нет, потому нет, что мы понимаю, украинцы. Вы хотели меня красить. Еще раз руку пожму. То есть вот кто то только шок, какой-то Якубович крутанул барабан и сбрился. Спасибо. Спасибо. Отлично. Это Берите, замирай, замирай. Согласна? Это же разрушение. Забирай, забирай. Я начальник отделения, следственного отдела. Милиция. Да. Ну милиция же с народом. Конечно. Надо менять же, что то Я извиняюсь. Ну давайте поговорим. Зачем нам не И... забыть? Я не убегаю от вас. Да, вашей. ну скажите тогда, что это происходит? Я не могу ничего прокомментировать. То, то есть вы не знали об этом? Вы первый раз вы можете поклясться? Просто по-настоящему поклясться перед народом скажите есть Может, мы закончим это шоу или как вы, вы знаете, можете покрасить это? я просто я не могу не, утверждать знаете вы или нет да как еще проверить мы все перед богом доходим да, если вам есть что скрывать вы скажите да, да есть я что с большим скрывать". уважением к вам отношусь? я к вам тоже поэтому я говорю если вы знаете скажите мы же хотим найти понимаете кто-то за этим всем стоит я как думаю, и за торговлей наркотиками. обязательно Общем, давайте, давайте, да, если там есть героиновая зависимость, есть э -э, зависимость игромана. Ну, лечится, заказываем. то лечится также такими же. Млитарями. Мы не так дорого чтобы как оно лечится какая-то зависимость. Ой, я нет. могу поинтересоваться, когда вы туда попали? Вот да. сегодня мы уже стоим здесь. Здесь э -э он был в рабочем составе, но он просто за закрыт. Вы его открыли нет, рабочем... и вы нашли то, смотрите, что находится смотрите, оборудование смотрите, там. Смотрите, то что, ну мы приехали на том моменте, когда уже выносили двери. Активисты сказали, что кто-то с а кто заднего Бэп, вы? Мы устанавливали, кто владелец, кто арендатор, кто возможно субарендатор. Какие-то документы на документ есть? Это важно, это неинтересно. Не на данный это момент в... мы не заходили в помещение, поскольку сейчас доходит следователь, начали с... сделать по кнопки в помещении. После этого мы смотрим, какие документы есть на месте. Если это на... есть какие-то документы, мы, естественно, будем устанавливать арендатора и субарендаторов. А -а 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 -а. <связь> у руководителя БП есть информация о том вообще, вот, заведение? Но на сегодняшний минуту я не могу. У нас <связь> есть, <что> на есть? <связь> данный момент мы не можем сказать, кем весь... он Это весь жилой комплекс. Вызовите руководителя и пусть прозванивают, смотрят по базам данных, за кем закреплено данное заведение. И смело, гремело в отголосках прошлого Нам сунули чуму в конфете, от того так тошно Нам и среди черного смрада и безучастных трупов Я глупо и нещадно искал союзников тупо Сошивая на спине проколы от ударов скрытых Понял, что враги не понимают, если на руках не сбиты Чему старания, для чего усилия? Рожденный ползок похерит свои крылья Но все же посреди плюющих спин и упредавших трижды Нашлись герои, нашлись выжившие